Купили мы дом больше, чем полгода назад. Тут камин, он был зашит, ну, видите, какой-то безобразный. Мы хотим сделать все круто, красивое. Снимал я, значит, вагонку, вот так вот была вагонка. Тут была обрешетка, вот часть, и зашита вагонкой. Открывая вагонку, тут просто бумага, газеты. Мы почему решили это делать? Потому что окалины летели везде и могли залететь под вагонку и не прогадали, потому что бумага могла загореться и загорел бы дом. Не знаю, кто это сделал, зачем это сделал, но это было видно, что сделано целенаправленно. Такие вот дела, господа, такие вот люди у нас.